и в игрок и команды Терек Розный, игрок команды Гелиус первой лиги Давыденко Владимир игрок команды э, Харьков Гринченко Николай, бывший игрок команды Славутич, директор спорт школы Бурман Андрей игрок команды энергетики игроки команды Редик Цыганко и Грудина так, внимание ребята, за первое место в турнире Наружается капитан команды, команда 98 -го года рождения. Пожалуйста. Капитан команды 98 -го года рождения. Присоединяйте. Сейчас их, Второе место, капитан команды, команды 99-го года России, капитан. Третье место, капитан команды 2000-го года.

Награждается Дашкевич Владислав. Лучший игрок турнира. Награждается лучший игрок турнира Тимошенко Максим. Лучший игрок турнира Лагвиненко Вадим. Награждаются самые юные участники турнира. Конас Виталий. Передай Потихоньку, аккуратно. Сухов Артем. Не спешите. Сирок Рен Кирилл. давай. Любишь Ну все, отрубись. И директору спортшколы за нас хорошую нас работу. Спасибо. Золотую молодежь. Да нам ребята мячи. Андрей Дикай подарил на сцене. На каждую команду будут мячи. Потом мы разводим. Ну, сейчас мы сейчас мы дорогие юные футболисты, вы знаете, что у нас футбол в Солонице уже длительное время процветает. Вы видите, какие у нас выдающиеся есть футболисты, которые прославляют наш поселок не только в нашей стране, но и за рубежом. Я хочу с Юрием Михайловичем поблагодарить вашего тренера Владимира Николаевича. Вы знаете, что ему в прошлом году было присвоено Почетное звание, почетный гражданин поселка Солоницы. Он заслужил своей деятельности, воспитал очень много хороших, достойных спортсменов. Ну, поблаг... давайте все аплодисментами поблагодарим вашего тренера за работу. И еще мы хотим сегодня наградить нашего замечательного бывшего жителя поселка Солоницевский, ученика, который окончил Солоницевский коллегиум, она тогда называлась школа номер один. И сейчас выступает, вы видели, последний матч сборной Украины, сборной Норвегии, защищал ворота, цвета нашей сборы. Наградить его за... Э, за бодричную плитную спортивную деятельность, вагомый внесок в футбола на территории и селочной рады почетной грамотой. Я хочу сказать вам, ребята, понимаете, я только встретился с Андреем и вот помнил совсем недавно, казалось бы, всего лишь недавно, это 17 лет назад, он ходил в нашу школу и был таким, как вы, маленьким-маленьким. И когда он, да, прошел так бы, знаете, экспериментальный класс, когда у нас в школе был спортивный класс. И какие тебе были трудности? Андрей Яковлевич был классным руководителем. Да, и Андрей Яковлевич был классным, классным руководителем, да. Понимаете, поэтому у вас есть пример, как нужно трудиться, чтобы достичь таких высот, как достиг в данном случае Андрей. Поэтому трудитесь, держайте, и вы будете такими же знаменитыми и такими же способными и защищать честь не только Солоницевки, района области, но и нашего государства Украины. Так что, ребят, держайте, пожалуйста. Молодцы, ребята, давайте работаем и поднимаемся в украинский футбол. Вот она два. Значит, ребята, ну, давай, я давай, на, на всякий случай я вам хочу сказать, что Андрей Дикань сейчас играет вратарем. Давиденко Владимир вратарем. Гриченко полузащите играет. Но сегодня еще не до Пархоменко тоже вратарь. Это те ребята, которые сейчас играют в командах мастеров. А вообще в Соловинске 17 человек, те, которые играли в командах мастеров. Фотографируем. Да. Не, вы, пожалуйста, так и стойте. Да. Команда победителей, пожалуйста, подходим присаживаемся на кофе. Восьмой мячи вопрос. возьмите с собой. Или те мячи, которые подарили. Да, и как, как в руках Присели все мальчики. Поплотнее. Так, и поплотнее. Команда взрослых немножечко поплотнее. Мальчики присели все. Прямо возле ног у взрослых. Возле ног у взрослых присели. В одну линию красиво, спиночки ровненько. Так, хорошо. Андрей, становись рядом с вратарем. Становись. Ты же вратарь? вратарь, вратарь. Все, с вратарем. Вот так. Все, мальчики, не прячьтесь друг за друга. В одну линию. Да, улыбнулись на меня, снимаю. Да. Хорошо. Еще раз. Так, все, спасибо. Следующий будем? Да, давай. Так, быстренько, быстренько, спортсмены, разобрались, а варил, да. Да, Так, куда они все? Все, все, в одну линию, красиво, мальчишки. Красиво, спиночки ровненько снимаю. Так, хорошо. Так, и команда заняла третье место. Так, Вы давай, да? идут тысячи, идут все вместе. Давай, Дедушку все присели, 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 давай, давай. Ja, ja, да, ja, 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 Так, одну линию. Посмотрите на меня. Отлично, красиво. Я поднимите желтый. А, сейчас стоит. А? Все, на меня. Все на меня. Так, Вы хорошо, хорошо снимаю. Так, еще, еще раз. Един футболист бесплатно попал. <с все, <с все, спасибо. Все, дети, спасибо.